отравление для банкета? Да. Да. А у меня вот здесь все, вот здесь. Вот. Можно мне поспать? Можно. Можно взять еще сиренку. Сейчас приз хватит, хорошо. Я не могу. Как на пляже. Да, я как на пляже. Вот так вот. Все, меня видишь, везде всего снимают. Уже сняли, как я носки одеваю, смешно.21 мая 1997 года в моей жизни произошло очень важное событие. На свет появилась моя доченька, Лиечка. И жизнь моя в корне изменилась, конечно же, в лучшую сторону. Моя доченька росла, взрослела. И в один из зимних вечеров она познакомилась с Андреем. Эта встреча оказалась судьбоносной. Их дружба крепла, росла и преодолела немало препятствий. А это без малого 1500 километров и год ожидания. Но это их не сломило, а наоборот, воодушевило. И мне нравилось смотреть, как развиваются их отношения. Это прежде всего была любовь, забота, нежность. И вот они решили создать семью. И сегодня мы все здесь, 21 августа 2021 года. Я от всей души поздравляю вас с днем рождения вашей семьи. Я желаю вам долгие годы идти рука об руку, рядом, вместе, преодолевая все трудности и препятствия. Я хочу, чтобы все ваши мечты, все ваши невообразимые планы, которые вы наметили, обязательно осуществились. Я хочу, чтобы сейчас вы запомнили те трепетные минуты, волнения, вот ту нежность в душе, ту любовь, которая сейчас у вас есть, и пронесли это через всю свою жизнь. Я желаю вам счастья, ведь только у счастливых родителей рождаются умные, красивые, крепкие, здоровые дети. Я люблю вас, дорогие мои. От всей души поздравляю вас с вашим праздником. Ваша мама. Дорогие наши любимые дети, мы вас поздравляем с самым главным праздником вашей жизни. Сегодня вы создали семью,
Семья – это нелегкий совместный труд, это забота друг о друге. Поэтому мы желаем вам, чтобы ваш труд был легче и жизнь была счастливее. Уважайте друг друга, цените друг друга, любите друг друга, слышьте друг друга. Тогда у вас все в жизни будет хорошо. Мы вас любим, мы всегда рядом. Пусть в вашем доме всегда будет уют, тепло и достаток. Здоровья вам, любви и счастья. Это то, что каждый родитель желает для своих детей. Совет вам будет мой. Я тебя хорошо знаю, сынок. Ты много чему у меня научился за эти, взрослые, так сказать, годы. Я тебя много чему посвятил. Вот. Я хочу, чтобы ты был любящим мужем, хорошим папой в семье, опора для второй своей половинки. Желаю, конечно же, достатка семейного благополучия, финансового достатка семейного благополучия. Любви вам огромной, добрый путь. Мы вас любим, и я вас люблю. Всем сказки применял, размер ноги усушенный узнал. 37-38. Какой твой красотка любит свет? А чё так сложно, полегче можно было? Разложи фотографии по моментам жизни. Так, ну это в Казани, это тогда я понял. Это море. Пусть будет вот так. Или... Давай позолоти ручку. Я их писала. Кричи изо всех сил. Лия, ты где? Отзовись. Иди на голос, любимый. Лия, ты где? Отзовись! Лия, ты где? Отзовись! Ага! Попался! Нет! Все, надо искать. Лия, где? Отзовись! Сегодня самый главный для нас с тобой день. Мы самые счастливые из людей. И ты ко мне пришла босиком по воде. Спасибо тебе. В этом белом платье похожем на сон. Я каждой своей веточкой тебя влюблен. Я напишу на самой яркой в мире звезде. Спасибо тебе. Спасибо тебе. Это самый лучший день в самом лучшем году. Лови. Мы танцуем первый танец, позабыв обо всем. Навсегда теперь останемся мы вдвоем. Знаем точно вместе. Желаю вам всего самого-самого в жизни. Семейного благополучия, любви. Всего-всего-всего самого наилучшего. Ну, конечно, и детишек. Чтоб я еще вам помогла понянчить, если смогу. Всего доброго. Даже если вдруг что пойдет не так, ты улыбнувшись скажешь это все. Я желаю вам, чтобы вы были всегда вместе, всегда были рядом и всегда поддерживали друг друга в любую минуту. Жизнь и радость пускай будет с вами, чувства будут нежны, как сейчас, чтобы в день бриллиантовой свадьбы горько
снова прозвучала для вас. Ура! Я вас поздравляю, мои дорогие родные, с вашим праздником прекрасным, с вашей свадьбой. Вы муж и жена. Желаю вам счастья, добра и внуков, и внучек. Посвящаю песню лишь тебе одной. Хочу только тебя называть женой. Я тихо, как молитву, повторяю вновь. Моя любовь. Это самый лучший день в самом лучшем году. Я сегодня навсегда тебя украду. Мы утонем в океане самой чистой любви. Лови ее, лови. Мы танцуем первый танец, позабыв обо всем. Навсегда теперь останемся мы вдвоем. Дорогая Личка и Андрей, от всего сердца хочу поздравить вас сегодня с таким чудесным, прекрасным для вас днем. Желаю, чтобы в вашей семье всегда было тепло и достаток, уют. И чтобы на вашей золотой свадьбе вы также смотрели и искренне друг друга в глаза и с любовью. Поздравляю. Thank you.
Славка, быстро подходите. Вот, и друг на друга посмотрите. Пусть в вашей жизни будет радость и веселье. Заботы будни не затмят собой любовь. Пусть удивительные яркие мгновения вам дарят нежность и волнуют сердце вновь. Пусть в поцелуях растворяются невзгоды, уходит холод от объятий теплых рук. Желаю чувства принести вам через годы, и пусть не будет никогда у вас разлук. Богаче. У меня в семье появилась еще одна доченька. Поэтому, ребят, мы сегодня взяли на себя ответственность. Новую ответственность на себя. Ответственность за свою семью. Пронесите ее достойно, дружно, крепко, умело. Учитесь на своих ошибках. Они все равно будут, но пусть они будут маленькие. Я вас люблю и желаю вам от всей души счастья, здоровья, добра и детишек. Beautiful and sweet.
Замечательная пара сегодняшнего вечера. Андрей и очаровательная Лия. Жизней хозяйка, и справедлива, и умна. Пути двоих перекрестила, и взгляды вместе их свела. Два сердца, что чужими были, вдруг дрогнули, и замер мир. Она его всегда любила, а он ее всегда любил. Вот надо же, какое чудо, два сердца бьются как одно. Одни глаза сомкнуты, руки, одна душа, одна любовь. Поднимаем бокалы за ваше решение стать семьей. Это очень отважное решение. Теперь вы одно целое, ну и не только по паспорту и по свидетельству. Пусть в вашей семье всегда царит любовь, гармония, счастье. Пускай у вас бегают счастливые и радостные дети и радуют вас, ну, с каждым днем. Пусть все ваши мелкие неурядицы решаются легко и быстро. Тяните каждый момент, проведенный вместе, просто любите друг друга. Sorry, I'd.